Всем привет! Меня зовут Маргарита, и сегодня это будет, я не знаю, как это видео назвать, влогмас, да, то, что везде все пишут. Или это будет просто какое-то предновогоднее видео, или новогоднее видео, или для кого-то постновогоднее. Все зависит от того, когда вы решите его смотреть. Суть этого видео заключается в том, что я хотела поделиться с вами немножко атмосферой подготовки к Новому году и то, как это прошло у меня в этом году. Я довольно долго его снимала, это можно будет отследить по моему маникюру и, возможно, по изменениям меня все время в кадре. Но я решила растянуть это удовольствие для себя и показать вам много разных кусочков сразу. Я надеюсь, что вы тоже зарядитесь этой атмосферой, потому что в этом видео мы с вами узнаем, что это такое, откуда вот это, пару слов, про вот это. Все, что сзади меня, это огромный спойлер. Приятного просмотра! Начнем мы, естественно, с елки. В этом году она у меня наконец-таки появилась. Вы бы знали, как я устала искать ту, которая мне понравится. В итоге выбор пал на эту. Не идеальный вариант, но нужно было подстроиться под параметры квартиры, чтобы она вписалась по размеру. Это была лучшая опция за 2 недели поисков. После базовой сборки требовалось ее распушить и придать какую-то приемлемую форму. Я из тех людей, который обожает всю эту атрибутику и который еле сдерживает себя, чтобы не скупить все. Буквально. В Питере у меня осталось несколько пакетов с коробками всего новогоднего, но привезти все сюда я не смогла, поэтому пришлось купить нечто новенькое. Кстати, узнала, что гирлянда на испанском будет хернальда, что легко для запоминания, поэтому плюс слово в копилку. И вот конкретно этой мне не хватило, пришлось докупать за кадром. Будь моя воля, весь дом был бы в огоньках, как у тех богачей в Нью-Йорке. Что касается игрушек. Мой глаз упал на 2 набора в Икее. Обычно я читаю год, кого грядет, и какие цвета предпочтительно выбирать для празднования, но в этом году получилось иначе. Мне просто захотелось разноцветного и позитивного украшения елочки, поэтому в этом году не однотонный вариант. Первый набор стеклянных шаров, приятных, в каком-то смысле пастельных тонов. Каждый уже был с завязочкой, что было очень удобно и ускоряло украшение елки. Второй же набор из прозрачного цветного стекла. Здесь мне пришлось побороться с лентами из-за длины моих ногтей. Я впервые отрастила такие длиннющие и столкнулась с некоторыми проблемами. Но сейчас не о ногтях. В общем, мне очень понравились эти шарики в сочетании с первыми. Они создавали определенную легкость и невесомость и красиво поблескивали при попадании на них света от огоньков. И в последнюю поездку в Питер мне все-таки удалось забрать некоторые украшения. Мне нравится покупать игрушки с каким-то смыслом и внутренним пожеланием самой себе, или же просто те, что понравятся визуально. Я расскажу немного о части моей коллекции. Этого мягкого гнома я купила много лет назад в путешествии в Финляндию, как памятный элементик, потому что я везде там видела подобных. Тролля брала в каком-то сетевом магазине по типу Аби, как символ исполнения желаний. И тролль — это довольно прикольно и нетипично. Стопку чемоданов я вешаю всегда с пожеланием себе больше путешествовать и познавать мир, очевидно. Деревянный ангелочек был подарен мне родственниками и был привезен тоже из какой-то другой страны, но я даже не помню откуда. Керамического доктора в виде колокольчика мне подарил папа. И тут сразу несколько отсылок и связь с папой, и напоминание о моем образовании, и пожелание здоровья. Очень люблю эту игрушку. Керамический гном просто кайфовый и красивый. Я вообще поняла, что мне нравятся такие игрушки, поэтому в этом году керамический домик, случайно найденный здесь, в Леруа Мерлен, сразу отправился на кассу и потом ко мне домой с пожеланием себе уюта, ощущения дома и, надеюсь, однажды своей жилплощади. Пара блестящих голубей всегда вешается вместе. Они летят навстречу друг другу с обязательными мыслями о мире и дружбе и отсылкой к одной из частей «Один дома». Это, естественно, не вся коллекция моих игрушек, но я рада, что в этот раз они со мной на моей елочке. Чтобы поднять новогоднее настроение, я считаю важным заниматься творчеством. И если это может совместить с созданием для кого-то подарков, то это двойная выгода. На скидке я урвала здесь какую-то глину, которая сама высыхает и затвердевает. Я работала с ней впервые, вдохновилась некоторыми референсами и начала воссоздавать нечто похожее. В подарок своей знакомой я сделала звезду. Вышло приемлемо, но со второй попытки, благо глина терпеливый материал, на который не очень страшно ошибаться.
Еще я слепила в подарок один предмет, который покажу позже. Для себя же я сделала нужную вещицу. Это подставка под палочку Санта. Обожаю жечь их перед сном или при тревоге. И под палочки-пахучки. Увидела такую форму 2 в 1 на Алиэкспрессе. И уже хотела заказывать себе, как вспомнила, что меня ждет глина. Поэтому в итоге слепила это самостоятельно. На всю эту лепку ушел целый вечер. Поэтому рекомендую как занятие, которое подарит праздничный настрой. В Каталонии есть один рождественский персонаж. Называется он Кагатио. Это какающая полена. Суть этого полена в том, чтобы воспитать в детях бережное отношение к ближнему своему. Сегодня мы с вами сделаем такое полено, потому что у меня есть все для этого. Весь декабрь дети кормят, оберегают это полено. И в январе оно должно ответить им. Если они делали все хорошо и вели себя весь год хорошо, тогда полено какает подарками. Если же дети не справились со своей задачей, и в этом году они были так себе, тогда полено покакает им, к сожалению, угольками. Мы будем рассчитывать, что мне полено покакает подарками. Я обожаю всякую тему, связанную с... Я не знаю, как их назвать корректно. Связанную с какающими шутками. Здесь мы с каталанцами чем-то похожи, потому что помимо того, что у них есть какающее полено, у них есть еще какающий человек. Ну, кто не без греха. Но мы сегодня поговорим только о полене. Итак, для этого у меня есть, собственно, полено, палочки. И так как я абсолютно не обладаю навыками инженерно-конструкторского строения, я не уверена, что эти палки выдержат это тяжеленное полено. Вот, еще мне понадобится бумага, краски и всякая такая фигня. Если получится, то полено оживет. Единственное, чего мне не хватает, это пледика, которым нужно укрывать полено, но, возможно, оно появится, потому что без этого, боюсь, полено отнесется ко мне не с должным уважением, потому что, ну, как бы я его не оберегала достаточно, а поверьте, здесь холодно, и пледик пригодится не только полену, но и мне. Поехали, попробуем сделать это. Пока я вырезаю глазки этому полену, я должна сказать, что оно получится несколько дефектным, потому что с ножками действительно произошла некоторая загвоздка. Я предполагала это, потому что полено очень тяжелое. Я не знаю, какие ножки и как их надо крепить для того, чтобы оно как-то держалось. Но разве в этом суть? У меня будет человое полено. Оно будет практически лежать. Вот, кстати, к тому времени у меня уже 2 глаза готовы. Не сделать бы его еще более дефектным. Нет, несимметрично. Я не могу на него смотреть. Да, оно не идеально, но оно прекрасно своей индивидуальностью. Полено, как мы видим, оживает. Надо нарисовать ему рот. Это ответственный момент, поэтому... Кьют. Вообще у него еще нос должен быть. Нарисуем красной точкой, потому что обычно это выступающая часть такая. Но у меня ничего нет, что приклеить, поэтому будет просто красный нос. Извините, я не дышу, поэтому не могу комментировать параллельно. И у нас остался последний штрих. Это шапочка Каганера. Короче, и тот челик, который какающий, и это полено носят одинаковые шапочки, вот такие. Без этого это полено не функционирует вообще. Вот, у меня она будет маленькая. Я думаю, мы просто ее наденем. Полено готово. Я вам ставлю здесь картинку. У нас на одной улице, на ярмарке, есть фотография пожилого мужчины с этим поленом. Мне кажется, я такая же довольная, как он. Сейчас, секунду. Этот мужчина был супер счастливый. Все, теперь его можно кормить чем-нибудь, гладить. И надо найти, конечно, чем прикрыть то самое место, откуда должны сыпаться подарки. Готово. Кстати, если у вас нет полена, но есть огромное желание сделать вот эту вот каталонскую, испанскую традицию. Я знаю, что нельзя ставить в одном предложении Каталония, извините, Каталуния и Испания, но
Если у вас есть желание сделать кагатью, вы можете не использовать целое полено. Люди делают его и из палочек, и даже из пробок из-под вина. Поэтому было бы желание. Поставим сейчас под елочку с вами его. Он получился кьют, и на самом деле достаточно чил. У него такое лицо. Следующим шагом была еда. Есть очевидные рождественские блюда, которые все массово готовят для поднятия новогоднего духа. В этом году я решила отойти от традиционного имбирного печенья и отдала выбор в сторону медовика. Это тот тортик, который мне напоминает о доме, маме и, в общем, всяком таком. Аромат меда и выпечки всегда согревает в такие дни особенно. Кстати, готовила впервые в жизни по какому-то рандомному рецепту из интернета. Вышло недурно, довольно легко и быстро. Чаще всего я не люблю долго возиться с готовкой, поэтому этот десерт отличная опция. Крем тоже крайне простой, вся сложность для меня была только в том, чтобы найти сметану. А дальше просто замиксовала сахарной пудрой и готово. Убрала в холодильник на ночь, на следующий день уже уминала. Также урвала офигенную возможность сходить на бесплатный движ по расписыванию глиняных новогодних игрушек глазурью. Через несколько дней смогла забрать готовые фигурки. Вышло не идеально, но занималась этим тоже впервые. Лепить вот я лепила уже, а работать с глазурью не доводилось. Крайне рекомендую выбираться куда-то в поисках разных тематических мастер-классов. Если же возможности нет, то очень многое можно сделать дома. Неважно, в одиночестве или компании, это в целом классно расслабляет, проветривает мозги и психику и дарит какой-никакой результат, позволяя себе вспомнить, что в неидеальности есть свои прелести, и возвращает нас это в детство. Ну, меня, по крайней мере, точно. А после того, как мои глиняные поделки окончательно высохли, я решила их все-таки немного украсить. Мне пришли новые шиммерные краски. Я рискнула использовать их на этом материале, на глине. Благо, вышло круто. Они, правда, приятно переливаются при попадании на них света. И, как я и говорила раньше, одним из подарков моей знакомой, помимо звездочки, было нечто по типу кормушки для ее попугая. Однако она может придумать другие методы для использования этой формы, например, храня в ней всякие мелочи. Свою же подставку под палочки я украсила минималистично, добавив лишь золотой кантик. Я не выдержала и сразу пошла проверять ее в деле. Получилось удобно и симпатично. Только дырку под Санта можно было сделать немного шире, хотя и так вышло хорошо. Ну и наверняка, смотря мои видео, вы не раз замечали то, что у меня есть камин. Пришло время его использовать. Вначале надо открыть заслонку, чтобы весь дым выходил в дымоход. После ты уже занимаешься непосредственно растопкой камина. Конечно, у меня получилось не с первой попытки, но когда все загорелось, счастью не было предела. Тепло, приятнейший аромат, расслабляющий звук потрескивания поленьев и сам огонь, на который можно бесконечно смотреть. В конце приятный бонус. Можно бросить в угли картошку и затем захавать. Но сегодня мы с вами упакуем у камина подарок. Пожалуй, это действие одно из самых эффективных для меня по ощущению праздничной атмосферы. Я выбрала универсальную праздничную упаковку, чтобы использовать ее впоследствии на другие праздники. Изнанка мне тоже очень понравилась, ее можно использовать для создания прикольных бликов и световых рефлексов. Я, конечно, утомилась заворачиванием всего и обвязкой ленточкой, но результат всегда того стоит. Упаковка всегда решает. И у дарителя, и у получателя создается особое ощущение. Мне кажется, всегда сильно ценнее упакованный своими руками подарок.
чем это сделать профессионал. Хотя на вкус и цвет, да и случаи бывают разные, но для близких людей я точно люблю упаковывать сама. Сейчас я с вами попрощаюсь, а вы оставляйте в комментариях свои варианты создания праздничного настроения или же расскажите о традициях, которых придерживаетесь в Новый год. А теперь я, собственно, персоной. Ну и в завершении хотелось бы, наверное, пожелать всем мирного, спокойного, гармоничного, успешного года каждому, кто смотрит это видео, чтобы мы с вами справились с любыми невзгодами, чтобы их было как можно меньше в нашей жизни. И чтобы просто все было хорошо, чтобы поменьше грустинок и побольше всего самого приятного, что вы можете себе и своим близким пожелать. Будьте в безопасности, здоровы и любимы. Вот и сами, конечно, любите, потому что это чудесно. Также хочу очень сильно поблагодарить каждого моего драгоценного зрителя, моего подписчика, комментатора, не знаю, как назвать человека, который лайкает видосы и не только, мой остальной контент, который он потребляет на каких-то площадках. Я за все это вас бесконечно благодарю и просто безмерно ценю. Вы даже не представляете, что это значит для меня. Это без комментариев. Если вы оставляете мне комментарий, то я не могу. У меня нет слов для этого. Вот. И еще я хотела сказать то, что я очень надеюсь, что я смогу дописать текст подкаста следующего выпуска «Шипучки». Я очень надеюсь, что я выйду на какое-то в очередной раз плато, правильно ударение поставила, выпуски видосов здесь или на каких-то других площадках, потому что Бог его знает, что нас ждет в следующем году. Господь, сжалься над нами. Я надеюсь, что я выйду на какую-то регулярную основу того, что я могу делиться с вами своим творчеством, своим видением, возможно, этого мира и вообще своей жизнью. Как я писала здесь на канале и в других соцсетях, я хочу больше делать чего-то творческого, и, возможно, из-за этого будет пореже контент выходить, но я надеюсь, что мы с вами таким образом уйдем больше в качество, чем в количество. Еще из планов, конечно, не покидать Ballroom. Я надеюсь, что наоборот за него крепко взяться здесь, уже в новой для себя стране. Хочется, конечно же, повысить скилл говорения на испанском. Я надеюсь, что это, когда-то произойдет. Из-за разных своих настроений я могу публиковать или не публиковать что-то какими-то длительными периодами. Вот. У меня есть какие-то куча принципов и прочего всякого, что влияет на, собственно, то, как я веду блог. Причем я знаю все правила ведения, и я ничего из этого не делаю. Вот. Поэтому я просто хочу двигаться по зову сердца, и, может быть, за счет этого мы с вами так долго вместе. Вот, потому что я никого не напрягаю. Мы с вами в такой какой-то комфортной атмосфере друг с другом существуем. Так что давайте посмотрим, что нам принесет следующий год. Ну, еще раз говорю, Господи, сжалься над нами. Пусть все наладится. Все, что может наладиться, пусть наладится. Да, наверное, на этом я сейчас зафиналю и не буду больше нагружать этот видос. Я по-прежнему прошу вас подписываться, оставлять комментарии, ставить лайки. И не забывайте подписываться на меня в Телеграме. Там я чаще. И там я прям с апдейтами и чем-то делюсь тем, что у меня в голове и на душе. Вот, так что, если хотите быть ближе со мной, погнали туда. Да, все. Наверное, все такая сумбурная, незаготовленная речь, полностью импровизированная, как эта жизнь. Все, спасибо. Пока.